Иногда чужая история может изменить твою. Подпишись, чтобы не пропустить ни одной откровенной, честной, по-настоящему хилой истории о любви и боли. Заваривай чай и наслаждайся моей увлекательной историей. Поехали! Перед тем, как мы погрузимся в эту историю, пожалуйста, подпишитесь на наш канал и поставьте лайк. Ваша поддержка очень важна. Это было лето 2008 года, когда в моей жизни все перевернулось. Я Ирина. Мне тогда было 38. Живу в уютном городке Могилев, Белоруссия. Замужем воспитываю сына Сашку. Мой муж Андрей работает дальнобойщиком. Его рейсы порой затягиваются на недели, а то и на месяцы. Сначала я стойко переносила разлуку, но со временем одиночество стало давить. Моя жизнь превратилась в рутину. Дом, работа, сын. Работаю я фитнес-тренером. Это позволяет мне держать себя в форме и чувствовать себя влетельной, несмотря на возраст. Мне всегда нравилось, как мужчины смотрят на меня, но я никогда не позволяла себе ничего лишнего. А зачем я замужем? У меня сын с куку, конечно, ливает ноту. Каблуки, шпильки, сапожки. Каждая пара как отдельная история. Особенно мне нравятся туфли на высокой шпильке из лакированной кожи. Их блеск, как и звук каблуков, всегда дарит неуверенность в себе. В один из таких обычных вечеров к нам в готель друг Сашки Егор. Мальчишка, только окончивший школу, высокий, подтянутый, с широкими плечами и смущенным взглядом. Пришел он за какой-то игрой, но почему-то задержался. Саша что-то объяснял ему, а Егор, кажется, почти не слушал. Все поглядывал в мою сторону. Я готовила ужин на кухне. На мне был шелковый халатик с цветочным принтом. Мой любимый, очень легкий и приятный к телу. Он был расстегнут на одну пуговичку больше, чем нужно, но я не обращала на это внимания. Дома я всегда расслаблена. «Привет. Проходи, Егорка». Улыбнулась я, ужинать будешь. Я тут голубцы накрутила. Твои любимые. Здравствуйте, Тоха и Ира. Егор смутился, но кивнул. Спасибо, я не откажусь. Саша убежал в свою комнату, оставив нас вдвоем. Я чувствовала, что его глаза не отрываются от меня. Он сидел напротив, опустив голову. Но я видела, как он из-потешка лобби смотрит на меня. Мое тело, мое движение, как я накладываю еду в тарелку. Я даже стала вести себя умного, иначе более грациозно, что ли. Каждое движение стало осмысленным. Напряжение висело в воздухе. Мы почти не разговаривали, но это молчание было наполнено чем-то. Я не могла объяснить, чем именно Егор то краснел, то бледнел. Я чувствовала Хиба снова молодой и желанной. Вспомнила свою юность, первую любовь. Андрей очень скучный мужчина. Он никогда не говорил мне комплиментов. А этот мальчик, он просто хидит и молчит, а я все равно чувствую его восхищение, и мне это очень нравится. Когда мы поужинали, я заметила, как он уставился на мои ноги. Я как раз была босиком и поймала Хиба на мысли, что ему нравится то, что он видит. «У тебя очень красивые туфли», — прошептал он, кивая на полку, где стояла моя коллекция. Я никогда не видел ничего подобного. Я их очень люблю, улыбнулась я. Они помогают мне чувствовать и быть сильной. Я встала, налила ему чаю, наклонилась над столом локтя. Немного спорс. Я поймала взгляд Егора. Он был полон смущения и любопытства. Я не стала поправлять халат. Пусть смотрит в тусклом свете кухни. Я знала, что выгляжу хорошо. После ужина Егор с Сашей ушли в комнату друга играть на компьютере. Они засиделись допоздна. Я уже легла в кровать, но не могла уснуть. Все думала об этом мальчике, о его взгляде. Он разбудил вас.
Мне что-то давно забытое, сладкое и опасное. В полночь я услышала, как они закончили играть. Саша вышел из своей комнаты, зевнул и пожелал мне спокойной ночи. А потом я услышала голос Егора. «Я, пожалуй, пойду домой». «Нечего в такую темень шататься», — сказала я, выходя из спальни. На мне была легкая шелковая ночная рубашка, очень тонкая, которая еле прикрывала мои изгибы. Я подошла к Егору и мягко взяла его за руку. «Останешься на ночь. У нас я тебе постелила в гостевой». Я повела его за руку, и я чувствовала, как его ладонь слегка дрожит. Я знаю, что он чувствовал мое прикосновение. Моя нежная рука на его руке. Я вела его к комнате, слегка поглаживая его ладонь. Пальцами я могла ощущать тепло его кожи, его юношескую силу. «Вот тут, Егорка, будешь ночевать», — прошептала я, открывая дверь. «И ночью тебя ждет сюрприз. Только ты не спи». Я подмигнула ему, и Марка закрыла дверь. Сердце мое бешено колотилось. Я не могла понять, что со мной происходит. Я хочу, чтобы он не спал. Мне хочется, чтобы он ждал. Всю ночь я пролежала в кровати, думая о том, что я сделала и что я собираюсь сделать. Мысли метались в голове, но в конце концов я решила, я пойду к нему. Когда все утихло, я встала с кровати, накинула любимый халатик. Под ним, кроме белья, ничего не было. Распустила волосы, накинула на плечи легкий шелковый пеньяр. Он был очень прозрачный. Под ним было видно все, что должно было быть видно. Я одела свои любимые туфли с лакированной кожи на высокой шпильке. Я неслась к его комнате, будто на крыльях. Я шла тихо, но звук моих каблуков по паркету разносился по дому, будто я танцую. Скрип был очень тихий, но в тишине он был очень слышен. Я тихонько открыла дверь и вошла. Комната была освещена лунным светом. Егор спал. Он так сладко пасал. Я подошла к кровати. Мое сердце билось так сильно, что боялась, что он услышит. Я наклонилась над ним. Он так молод и прекрасен. У него на щеке ямочка, когда он улыбается. Сейчас он спит. Я погладила его по щеке. Он не проснулся. Мне захотелось его разбудить, и я легонько поцеловала его в губы. Он зашевелился, открыл глаза. «Тух, Ира», — прошептал он, и в его глазах я увидела удивление и смущение. «Что вы тут делаете?» «Тише, Саша спит», — ответила я, садясь на край кровати. «Я пришла к тебе. Ты ждал». «Я», — прошептал он. «Я не думал, что вы правда придете. А я пришла». Я улыбнулась и принесла тебе сюрприз. Я сняла халатик. Я осталась в одном пеньюаре. Я почувствовала его. Его сердце колотилось так же, как и мое. Я взяла его руку и положила на свою талию. «Ты такой хороший мальчик», — прошептала я. «Я хочу, чтобы ты был со мной хотя бы на одну ночь». Я почувствовала, как он обнимает меня. Его руки слегка дрожат. Я повернулась к нему и поцеловала его. Сначала робко, потом более уверенно он ответил на поцелуй. Я чувствовала, как его тело напряжено. «Расслабься, Егор», — прошептала я. «Просто наслаждайся». В следующую секунду я ощутила, как его руки скользят по моей спине. Его прикосновения были нежными, но уверенными. Он касался меня так, будто я была хрупким цветком, и в то же время с такой страстью, что я почувствовала, как мое тело замирает от удовольствия. Мои туфли на шпильке упали на пол, и я услышала их глухой стук. А потом я почувствовала, как он прижимается ко мне. Наши тела соприкоснулись, и я почувствовала, как его молодое тело наполняет меня жизнью. После того, как мы вместе провели ночь, я проснулась от теплого луча солнца,
который падал прямо на мое лицо. Егор спал рядом со мной, тихо и спокойно. Его рука обнимала меня за талию. Мне показалось, что я снова молодая, беззаботная девушка, у которой нет никаких проблем. Я хотела остановить это мгновение, но время неумолимо. Я должна была уйти, пока Саша не проснулся. Я тихонько встала с кровати. Мои туфли из лакированной кожи на высокой шпильке стояли на пару. Я одела их, и их высокий каблук отбивал по паркету ритм, похожий на стук моего сердца. Я несла их к себе в комнату, будто убегая от чего-то, что я сама же и создала. Я зашла в комнату, сняла туфли, бросила их на пол, а сама легла на кровать и накрыла их одеялом. Я чувствовала себя счастливой и виноватой одновременно, ведь я замужняя женщина, и я провела ночь с другом своего сына. Но я не могла ничего поделать. Я хотела, чтобы это повторилось. Утром я проснулась, я чувствовала, как его глаза расширились. Он не мог отвести от меня взгляд. Я знала, что он видит все. Мое тело, мои изгиб, мои бедра, мои ноги, мой живот. Я наклонилась над ним. «Я так устала бы одна», — прошептала я. «Мой муж постоянно в рейсах, и мне так не хватает тепла. Мне не хватает мужского внимания. Я хочу быть любимой, Тохи, Ира», — прошептал он. «Я не знаю, что сказать». «Ничего не говори», — прошептала я. «Просто послушай меня». Я легла рядом с ним. Я прижалась к нему запаха свежего кофе и блинов. Я пошла на кухню. Саша и Егор уже сидели за столовым. Саша смотрел на меня, не подозревая ни о чем. А Егор, кажется, был смущен. Но в его глазах я видела искорки. Он был рад меня видеть. Я налила себе кофе и села за стол. «Приятного аппетита!» — улыбнулась я. «Как спалось?» «Хорошо, Туся, Ира», — ответил Егор, опуская голову. «Я так рада, что ты остался», — сказала я. После завтрака Егор поблагодарил меня за гостеприимство и попрощался. Я провожала его до двери, и в этот момент он обнял меня нежно, но крепко. «Я приду еще», — прошептал он мне на ухо. «Спасибо вам за все». Я поцеловала его в щеку и прошептала: «Жду». Фыркает, я целый день ходила, как в тумане. Я все думала о Егоре, о его прикосновениях, о его поцелуях. Я хотела, чтобы это повторилось. Я знала, что это случится, ведь он обещал прийти. Я стала жить в ожидании. Я постоянно готовила что-то вкусное, убиралась, делала себя еще красивее. Я даже купила новое белье, шелковый пеньюар и туфли на шпильке, чтобы быть готовой к его приходу. Я перестала ходить в зал. Мне не хотелось ни с кем разговаривать, никого видеть. Я просто ждала. Я знала, что это неправильно, но не могла ничего поделать. Это было сильнее меня. Я ждала его, как ждет свою любовь одинокая женщина, которая потеряла надежду. И вот, наконец, он пришел. Это случилось через неделю. Он пришел с Сашей, и они пошли в комнату. Я делала вид, что я занята, но при этом старалась находиться рядом с ними. Я приносила им чай, печенье, фрукты. Я наблюдала за ними. Саша был счастлив, что Егор пришел, а Егор постоянно поглядывал на меня. Его глаза были полны желания. Когда наступил вечер, я снова попросила Егора остаться. «Егорка, ты опять идешь по темных?» — спросила я, и мое сердце забилось от волнения. «Я бы хотел остаться, то, Ира», — прошептал он. Я поняла, что он тоже этого хочет. Я постелила ему в гостевой комнате, как и в прошлый раз Саша уже спал. Я надела свой любимый халатик, шелковый, пеньюар и туфли на шпильке, которые я купила специально для него. Я пошла в его комнату. Дверь была приоткрыта.
Я зашла. Егор лежал на кровати. Он не спал. Он ждал меня. Он поднял голову, и в его глазах я увидела желание и страх. «Вы пришли», — прошептал он. «Я знал, что вы придете». «Я не могла не прийти», — ответила я, садясь на край кровати. Из дрожья в его руках я обняла его. Он лежал на мне, как вторая кожа. Пеньяр был очень прозрачный, и он мог видеть все — мои бедра, мой живот, мои ноги. Я прижала их к нему. Я провела рукой по его лицу, по его волосам, по его руке. Он замер, «Ирина», — прошептал он. «Я не могу». «Ты можешь», — прошептала я. «Я хочу этого. Я хочу, чтобы ты был со мной». Я начала его целовать. Сначала робко, потом более уверенно. Он ответил на поцелуй. Он обнял меня, прижимая к себе. Его руки были нежными, но уверенными. Он проводил руками по моей спине, по моим бедрам. Я чувствовала, как его прикосновения наполняют меня желанием. Следующую секунду я почувствовала, как он прижимается ко мне. Его молодое тело было таким горячим и сильным. Я чувствовала его желание, и это заставляло меня хотеть его еще больше. Мои туфли на шпильке лежали на пару, и я чувствовала, как они придают мне уверенности. Мы разговаривали, целовали их, ласкали их. Я чувствовала себя самой счастливой женщиной на свете. Я знала, что неправильно, но я не могла ничего поделать. Я хотела, чтобы это никогда не заканчивалось. Утром, когда первые лучи солнца пробились сквозь занавесики, я проснулась от аромата свежезаваренного кофе и чего-то вкусного. Что готовилось на кухне? Егор спал рядом со мной. Он был таким милым, когда спал. Я не могла отвести от него взгляд. Я тихонько встала, одела свой халатик и пошла на кухню. Я приготовила завтрак. Он вышел из комнаты, и мы снова позавтракали вместе. В этот раз он был более уверен. Он улыбался мне. Когда он уходил, он снова обнял меня. «Я приду еще», — прошептал он мне на ухо. «Я хочу, чтобы это продолжалось». «И я», — ответила я. Я знала, что это неправильно, но я не могла ничего поделать. Я хотела, чтобы это продолжалось. Я хотела быть с ним, и я знала, что это может привести к большим проблемам. После второй ночи с Егором мое сердце стало биться в ритме. В нем похилилась тревожная, но такая сладкая надежда на что-то большее. Я словно снова стала той Ириной из прошлого, полной жизни, страсти и желания. Моя рутина, которая до этого казалась невыносимой, вдруг обрела новый смысл. Я ходила по дому, напевая старые песни. И даже мой сын Саша заметил перемену. «Мам, ты что, влюбилась?» Подразнивал он меня. «Не говори глупостей», — улыбалась я, но внутри меня все трепетало. Моя коллекция туфель стала для меня своего рода фетишем, символом нашей тайны. Каждая пара напоминала мне о Егоре, особенно туфли на высокой шпильке из лакированной кожи. Я представляла, как Егор смотрит на мои ноги, когда я их надеваю. Мне нравилась эта игра. Это напряжение. Я стала чаще носить платья и юбки, чтобы подчеркнуть свои ноги. Я знала, что он придет снова. Я ждала этого. Я ждала, что Егор придет с Сашей, но он пришел один. Это был субботний день. Саша ушел гулять с друзьями. Я была дома одна. Я сидела на кухне и пила чай, когда услышала звонок в дверь. Я пошла открывать, и на пороге стоял Егор. Я была в простом халатике, но я знала, что выгляжу хорошо. Он был в джинсах и футболке. Он был такой красивый, такой молодой. «Привет. Кто ты, Ира?» — прошептал он. «А я пришел». «Я так рада тебя видеть», — ответила я, обнимая его. «Заходи».
Мы зашли на кухню. Я поставила чайник. Мы сидели и разговаривали. Я спрашивала его о школе, о друзьях, о планах на будущее. Он рассказывал мне, а я просто слушала. Мне нравилось его слушать. Он был таким искренним. Я чувствовала с Хибамом очень комфортно. «Я хотел прийти к тебе», — сказал он. «Я не могу перестать думать о тебе». «Я тоже», — ответила я. «Я не могу перестать думать о тебе». Я встала, налила нам чай. Я наклонилась, и он снова уставился на меня. Я чувствовала его взгляд, и это заставляло меня волноваться. Я повернулась к нему и улыбнулась. «Что-то не так?» — спросила. «Я все так», — ответил он. И ответила я. Мы шли в мою комнату. Я чувствовала, как мое тело горит от желания. Я хотела его, и я знала, что он хочет меня. Я одела свои любимые туфли на шпильки, которые я купила специально для него. Я хотела, чтобы он видел меня в них. «Ты очень красивая», — прошептал он. «Глади меня. Ты самая красивая женщина, которую я когда-либо видел». «Спасибо», — ответила я, обхватив его за шею. Я осталась в одном белье, которое было очень тонким и прозрачным. Он смотрел на меня, и в его глазах было столько желания, столько страсти. Он начал целовать меня. Он целовал мои губы, мою шею, мои плечи. Я чувствовала, как его прикосновение наполняет меня наслаждением. В следующую секунду я почувствовала, как его руки скользят по моей спине, по моим бедрам. Я чувствовала, как его тело прижимается ко мне. Его молодое тело было таким горячим, таким сильным. Я чувствовала его желание. Мои туфли на шпильке упали на пол, и я услышала их глухой стук. Я чувствовала, как он прижимается ко мне. Наши тела соприкоснулись, и я почувствовала, как его молодое тело наполняет меня жизнью. Мы привели в Мехти. Всю ночь мы разговаривали, целовали их, ласкали их. Я чувствовала себя счастливой женщиной на свете. Я знала, что это неправильно, но я не могла ничего поделать. Я хотела, чтобы это никогда не заканчивалось. Утром я проснулась от аромата свежего кофе и чего-то вкусного, что готовила их на кухне. Егор спал рядом со мной. Он был таким милым, когда спал. Я не могла отвести от него взгляд. Я тихонько встала, одела свой халатик и пошла на кухню. Я приготовила завтрак. Он вышел из комнаты и навали вместе. В этот раз он был более уверен. Он улыбался мне. Когда он уходил, он снова обнял меня. «Я приду еще», — прошептал он мне на ухо. «Я хочу, чтобы это продолжалось». «И я», — ответила я. Я знала, что это неправильно, но я не могла ничего поделать. Я хотела, чтобы это продолжалось. Я хотела быть с ним, и я знала, что это может привести к большим проблемам. Шли дни, и наши отношения становились более глубокими и опасными. Мы встречались каждый раз, когда Сашка уходил гулять или оставался ночевать у друзей. Каждый раз, когда мы были вместе, я чувствовала, как мое сердце бьется в ритме, который я давно забыла. Я снова была живой, а не просто матерью и женой дальнобойщика. Я стала носить более открытую одежду, чтобы показать ему, что я все еще молодая и желанная. Я стала больше уделять внимание своим ногам, делая педикюр, нанося на них специальные лаки и масла, чтобы они выглядели еще более соблазнительными. Я знала, что Егору это нравится. Он не разговаривал мне об этом. Однажды он пришел ко мне, когда Сашки не было дома. Я была в своих любимых туфлях на высокой шпильке из лакированной кожи, который специально купила для наших свиданий. Он зашел, и его глаза сразу же опустились на мои ноги. Я почувствовала, как мое сердце замирает от удовольствия. Он подошел ко мне и поцеловал меня в губы,
а потом опустился на колени, начал целовать мои ноги. Я не могла поверить, что это происходит со мной. Я так давно не чувствовала себя такой желанной. «Ты самая красивая женщина на свете», — прошептал он. Я почувствовала, как мое тело горит от желания. «И ты самый лучший», — ответила я, а он снял туфли. И я почувствовала, как его прикосновения наполняют меня желанием. Мы провели в мягкой ночи. Мы разговаривали, целовали их, ласкали их. Я чувствовала себя счастливой женщиной на свете. Я знала, что это неправильно, но я не могла ничего поделать. Я хотела, чтобы это никогда не заканчивалось. Утром, когда первые лучи лились сквозь занавески, я проснулась от звонка. Это был Андрей, мой муж. Он сказал, что едет домой. Я почувствовала, как мое сердце сжалось от страха. Я не могла поверить, что это происходит со мной. Я не знала, что делать. Я посмотрела на Егора. Он спал, такой милый, такой невинный. Я не могла ему рассказать. Он должен был уйти, пока Андрей не приехал. Я тихонько встала, одела свой халатик и пошла на кухню. Я приготовила завтрак. Он вышел к комнате и вмиг тебя раз был более уверен. Он улыбался мне. Когда он уходил, он снова обнял меня. «Я приду еще», — прошептал он мне на ухо. «Я хочу, чтобы это продолжалось». «И я», — ответила я. Я знала, что это неправильно, но я не могла ничего поделать. Я хотела, чтобы это продолжалось. Я хотела быть с ним, и я знала, что это может привести к большим проблемам. Я провела весь день в страхе. Я убралась в квартире, сделала все, чтобы не было никаких следов. Я даже помыла все бокалы, тарелки и посуду, которыми мы пользовались. Я хотела, чтобы все было идеально. Я хотела, чтобы Андрей ничего не заметил. Когда Андрей приехал, я была в своей лучшей одежде. Я приготовила его любимый ужин. Подкашливается, я хотела, чтобы он был счастлив. Он зашел, и я обняла его. «Я так скучала», — сказала я, и это было правдой. «Я тоже», — ответил он, обнимая меня. Мы поужинали, и я почувствовала, что напряжение спадает. Я была так рада, что он ничего не заметил. Я думала, что все будет хорошо, но я ошиблась. Я чувствовала себя натянутой струной. Каждый шорох, каждый взгляд Андрея казался мне укором. Я старалась быть идеальной женой, готовила его любимые блюда, поддерживала разговор. И мое внутри меня все кричало от вины. Он, казалось, ничего не замечал, рассказывал про рейсы, про усталых. А я в это время думала только об одном — о Егоре. Мне хотелось позвонить ему, услышать его голос, но я не могла. Андрей, уставший с дороги, решил принять ванну. Я, воспользовавшись моментом, забежала в комнату, чтобы проверить, не оставил ли Егор каких-то следов. Вроде все было чисто. Я осмотрела кровать, шкаф, полки, ничего. Я вдохнула с облегчением, и тут мой взгляд упал на полку с моей коллекцией обуви. Я заметила, что моих любимых туфелей из лакированной кожи на высокой шпильке не было на месте. Я точно помнила, что оставила их там. Сердце мое сжало. Я начала искать их по всей комнате. Я осмотрела каждый угол, но их не было. Я начала паниковать. Где они? Вдруг я услышала, как Андрей зовет меня из ванной. «Ира, ты не видела мою любимую рубашку?» Я ее оставлял на стуле. Я почувствовала, как по мне пробежал холодный пот. Я не видела его рубашку. Может, Егор ее забрал по ошибке или Андрей уже что-то знает. Я попыталась успокоиться, но сердце мое бешено колотилось. «Нет, не видела», — ответила я, заикаясь. «Может, ты ее оставил в машине?» «Может быть», — ответил он.
Я вернулась в комнату. Я не могла найти туфли. Мой разум отказывался верить в то, что они пропали. Я села на кровать и почувствовала, как мое тело обмакло. Я была в тупике. Через пару минут Андрей вышел из ванной. Он был в домашнем халате. Он подошел ко мне и обнял. Я почувствовала его тепло, его запах. Я прижалась к нему, и по моим щекам покатились их слезы. Он был моим мужем, отцом моего сына. Он был моей химерой, а я предала его. «Что с тобой?» — спросил он, вытирая мои слезы. «Ты так странно себя ведешь». «Я просто устала», — ответила я. «У меня был тяжелый день». Он обнял меня еще крепче и прошептал: «Я люблю тебя, Ира». Я не знала, что ответить. Я чувствовала себя такой виноватой. Я не могла ему сказать правду. Я не могла признаться ему в том, что я сделала. Я провела всю ночь без сна. Я думала о Егоре, о том, что я сделала. Я понимала, что это было неправильно, но я не могла ничего поделать. Я хотела, чтобы это продолжалось. Утром я проснулась от звонка. Это был Саша. «Мама, ты не поверишь», — кричал он в трубку. «Я нашел Егора. Он в больнице». Мое сердце сжалось от страха. «Что случилось?» — спросила я. И мой голос дрожал. «Он попал в аварию», — ответил Саша. Он был в машине своего друга, и они врезались в дерево. Он очень сильно пострадал. Я почувствовала, как мое тело обмякло. Я не могла поверить, что это происходит со мной. Я не знала, что делать. Я сказала Саше, что я сейчас приеду. Я оделась, взяла ключи от машины и вышла из дома. Я неслась в больницу, как сумасшедшая. В голове у меня был только один вопрос: что будет дальше? Я не знала, что делать, как жить. Я не могла себе представить жизнь без его. Он стал чихи меня частью моей жизни. Когда я приехала в больницу, я увидела Сашу. Он сидел в коридоре, его глаза были полны слез. Я подошла к нему, обняла его, как он спросила, и ела свою химию.